Чердобрий ще раз громадські онлайн Христина Бондаренко дякую Наталі за те, що вона підвела до теми сьогоднішньої нашої розмови. В студії вже є Максим Каменів, Він є журналістом видання інсайдер. Так само Добре. ми очікуємо найближчим часом. Вже зараз будуть зв'язуватися наші гості редактори, із паном Святославом Олійником Олійником, який є заступником голови Дніпротровської облдержадміністрації, який написав заяву на звільнення. Будемо в нього дізнаватися, чи вона чиї задовільнили за процедуру, як це має відбуватися. Говоритимемо ми сьогодні. Вже вкотре про Дніпропетровськ. Що далі? Отже, сьогодні представили там нового тимчасового голову держадміністрації Порошенко і Коломойський на спільній прес-конференції за одним столом повідомили, що конфлікту між ними немає. І у свою чергу президент подякував Коломойському за його внесок під час перебування на посаді голови Дніпропетровської болдерміністрації. Процитую, я дуже ціную цей внесок, сказав глава держави. І у природі моїх рішень немає нічого персонального. Коломойський його команда справжні патріоти. І це вже процитував слова Порошенка, його прес-секретар Святослав Цеголко. Привіт ще раз так, Максима будемо. Говорити, поки немає у нас скайпу, поки ми зв'язуємося з паном Святославом, будемо говорити взагалі про ось цей весь конфлікт, mm -hmm. що буде далі, так і що буде робити далі команда Коломойського. Оскільки президент сьогодні заявив, що він буде займатися громадською діяльністю і господарською діяльністю, що мав як ти думаєш, що мав на увазі, і от знов ж таки на твою думку, чи вичерпаний цей конфлікт? Ну, я думаю, что пока что очень сложно судить о том, что именно, как будет дальше развиваться событие, События это будет во многом зависеть от того, будет ли эскалация конфликта на Донбассе или не будет. Да, если, ну вот, по нашей информации, да, во всяком случае, в окружении Порошенко не отбрасывают такую возможность, что с апреля месяца, когда уже начнется, как говорится, как говорят военные, зеленка, да, mm -hmm. может быть, эскалация конфликта. Тогда я думаю, что вот этот внутренний конфликт, да, между командами президента, команда Коломойская, он отойдет на другой план, да. То есть не, не стоит тогда будет ожидать, что будет, будут будут опять вот визиты ночные, да, mm -hmm. Игоря Валерьевича к, к изданиям, предприятий различных и так далее. Да? Так и на это рассчитывал президент, что скоро про эту тему забудут. Пошумлять, умовно кажучи поговорить и скандал Я не знаю, на что рассчитывал президент. На самом деле у нас сейчас такая парадоксальная ситуация складывается, когда мы вроде как видим официальные заявления, да, но они, кстати, очень редко появляются. Потому что, если вы посмотрите, то за все время развития ситуации и вокруг Укртранснафта, и вокруг Укрнафты, и вокруг заявления впервые вышло да, это заявление СБУ. Президент и премьер молчали. До, до увольнения Коломойского президент молчал. Его пресс-служба молчала. Да. Есть только верхушка. Мы не знаем, что происходило там на самом деле, да, о чем они говорили, когда увольняли Коломойского. И поэтому нам очень сложно прогнозировать. Если действительно достигнуты какие-то четкие договоренности, да, то, что называется разойтись полюбовно. Угу. То есть есть э, какие-то вопросы, связанные с двумя предприятиями, с Укртранснафтой и Укрнафтой, они решаются отдельно, да, они решаются в юридической плоскости, о чем много говорили и представители президента, да, его депутаты СВУ Блок и представители команды Коломойского. Да, то если эти два вопроса как-то урегулированы, да, то остальные. Тобто, то, то не буде ескалацію. Да? Но ми не знаємо, о що вони точно договорилися. Оскільки принциповим для президента було, щоб Коломойський написав сам заяву? Пам'ятаємо це відео, як нічне відео, mm -hmm. коли він підписував, коли це все трапилося. Знову ж таки, вночі 1.45 був цей наказ виданий. До того вони протягом декількох годин, як за вашу mm -hmm. інформацію, сиділи і говорили. Ну, це не, не по моєї інформації, це та українська правда написала. У нас такої інформації не було, насамперед. Я думаю, що принципіально. Ну, опять же, слухайте. Слово... Судить, но просто если вот логически рассуждать, да, президент в этой ситуации показывает, кто главный. Да, об этом очень много писали в фейсбуке, mm -hmm. в блогах, разные эксперты, политологи об этом говорили, да, что сейчас вот в этом конфликте, кто, кто, если президент уступит, то он покажет свою слабость, да. Поэтому ему, наверное, нужна была вот эта демонстрация. Mm -hmm. да, что к нему при пришли... а с другой стороны он не хот... если бы он уволил коломойского это этом начали бы говорить что это конфликт да? это это вот конфликт продолжается он не исчерпан а сейчас по крайней мере публично можно подать ситуацию так, что конфликт исчерпан. да. Mm -hmm. Вот он прийшов і написав сам, а президент это підписав. Що буде робити Коломойський зараз? Тому ж ну був якийсь період, і так само це обговорювали в Фейсбуках, так і в пресі, що Коломойський може образитися так і, і там. Ну не те, щоб там, дійти до, до Дніпропетровської республіки, але в принципі в нього є там своя армія. Так, ми будемо говорити відкравід відкрито. так, то тобто в нього Я є. Не знаю, є чи, чи міг нет, би він это... так образитися, умовно кажучи, та щоб якось пригрози. Ну, мне бы очень интересно было бы самому узнать, что будет сейчас делать Игорь Валерьевич, это у него нужно спрашивать, он человек очень неординарный. Поэтому я думаю, что у него, во-первых, у него он очень деятельный человек, да, mm -hmm. у него масса бизнес-проектов, он может загореться каким-то проектом. Да, вот как в свое время он очень заинтересовался самолетами, да, и mm -hmm. вот носился с этим, да, проектом. Потом он переключился полностью, да, он полностью погрузился к в политику, да, точнее, не в политику, а в чиновничью работу, mm -hmm. да, работу губернатора. Возможно, он найдет себе, себя в какую-то какую вот нишу. Но э, то, что официально говорит команда Коломойского, да, то, что писал вчера Корбан, то, что говорил и э, Святослав Алина, которого, я надеюсь, мы услышим еще сегодня, и Борис Филатов, да, они все публично говорили, что мы не будем воевать, мы не будем э, уже вмешиваться, ну, точнее формулировку не вспомнил, но они точно говорили, что если будет война, мы будем помогать в этой войне, но мы не будем воевать с президентом. Как? Ну, пока что сложно говорить, насколько это искренние слова. Да. Пройдет немного времени, мы получим какую-то информацию, тогда уже можно будет что-то делать, какие-то выводы. Но то, что в принципе, то, что не, скорее всего не будет такой вот ожесточенной, ну, не будет нарастания конфликта, то можно в принципе сделать даже вывод по последнему назначению исполняющих обяз... исполняющего обязанности губернатора, да, Резниченко, у которого его поспешили почему-то сразу записать в люди, в, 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 ну, как у нас принято, а, да, говорит человек Дошкина, да? mm -hmm. Действительно, он очень долгое время, по-моему, по более 10 лет или около 10 лет работал в, стру в структуре УМХ. Uh -huh. вот, украинского медиахолдинга, который принадлежал. Ложкину. Но не стоит забывать, что украинский медиахолдинг он же его же акционером был не только Борис Сергеевич Ложкин, да, у него в каждом проекте был свой партнер, да, часто очень во многих проектах, и в очень многих проектах у него, у него был партнер Геннадий Боголюбов. Геннадий Боголюбов это в свою очередь совладелец Приватбанка и партнер Коломойского. Uh -huh. Поэтому в принципе по этому назначению, да, что назначили вот именно Резниченко. Мы можем говорить, что это некий компромисс такой между командами да, и президента, и привата. То есть приват не уходит полностью из власти в Днепропетровск. Ну, из, скажем так, не теряет влияния на власть Днепропетровска. Вот Загоры про приват, я там, вчерашний, сегодняшний, дуже богатым людям, у кого есть карты, Так, приват, приходят смс раскачивается вся эта ситуация до вколу банка. На самом деле, кто это, ну, на твою думку, кто это может делать и кому это выгодно? Я думаю, что я, к сожалению, не большой специалист. Забрали, да, забрали в этом. Зараз Я, Я понимаю, ясню, да, так, да, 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 людям, что приходят смс, в частности, так Само пришло сегодня смс про то, что в ближайшее время банк может розвалитися, забирайте свои деньги. Вот такого смеса приходят людям. Это невместно размухается? Я думаю, что это специальная И... компания некая. Но тут, возможно, знаете, это может быть не связано с последними политическими событиями, это может быть связано с тем, что сейчас Ощадбанк, да, mm -hmm. государственный банк, он усиленно наращивает клиентскую базу, вот, я, насколько я знаю, у господина Пышного, которого возглавлял, да, возглавляет, а. у него стоит такая задача нарастить клиентскую базу, чтобы перегнать по этому показателю приват. Только, Поэтому... Выжимок, ну, так все ситуации... Да, то есть это, и... это, это можно, вообще, это можно разделять, как бы, да, вот эти две ситуации, потому что, опять же, вот, э, любопытно, сейчас ходит такой, такая информация по Фейсбуку, вот, обратите внимание, гос... народный депутат Онищенко зарегистрировал законопроект о якобы том, что нужно национализировать приватбанк. Mm -hmm. И это тоже пытаются, пытаются какие-то какие -то люди или боты да, эту, ситуацию, эту информацию раскрутить но опять же нужно понимать что ну в принципе все аналитики эксперты понимают что национализация приватбанка невозможна. Ну, приватбанк настолько мощно монтирован в банковскую систему украины что это ну, то есть это как бы, не стоит, мне кажется, этому придавать значение и связывать с последними событиями. Просто под шумок может кто-то из конкурентов. Просто у Игоря Валерьевича очень много, скажем так, конкурентов, или как их назвать, я не знаю. Да, это, и он успел поссориться с очень многими людьми. Mm -hmm. да? Или, скажем так, не поссориться, но в сложных быть отношениях. Это и с Пинчуком. Да, мы помним суд в Лондоне, да, который сейчас идет, который совершенно который сейчас происходит. Дальше он успел, у него сложное достаточно противоречивое отношение с Ахметовым, он прямо призывает пересмотреть итоги приватизации при Януковиче. В этом так само вырнается призвища, что варто и поражено. Опять же фиртаж и так дальше. Поэтому кому-то, кто-то может... Можно говорить, что на порозе такой величезной олигархичной войны? Ну, не величезной, но, понемногу, войны олигархов. Like от же. это было в России, скажем. Опять же, все будет зависеть от внешней, мне кажется, от внешних факторов. То есть, если у нас будет стабилизация, да, то есть если будет стабильность, если Россия переключится, допустим, куда-то на Кавказ, там, да, mm -hmm. или просто не будет сюда активно да, вмешиваться, то я думаю, что скорее всего будет будут некоторые, наверное, ну, некоторые процессы такого рода происходить. То есть почему? Потому что, ну, в принципе, ну, как минимум и как минимум Петру Алексеевичу нужно показать Западную западу, что у нас прозрачная экономика, да, что мы действительно демократ демократичная страна, и мы готовы реформировать экономику. А как можно реформировать экономику в, в где есть например компании ДТК ДТ, которая монополист, по сути, да? Мы То знаем, что пытается. Запад против у -у -у. монополий. Поэтому я думаю, что будет, э, будет некий, я бы не хотел говорить передел, но будут войны дальше, скорее всего, да. То Порошенко зараз будет себя позиционировать, как человек, борец с олигархами. Если раньше, скажем так, он э, особенно в конфликт ни с кем не входил, так, то теперь он... Він... Я думаю, что Петр Алексеевич, Петр Алексеевич очень любит говорить, что он в этой стране работает Петром Алексеевичем Порошенко. <гум> он будет, он дальше, он уже очень хорошо вжился в образ вот этого вот государства государственного деятеля и хочет показать, что он над всеми. Mm -hmm. да, хотя все говорят, президент олигарх, по сути, потому что он до сих пор не продал свой бизнес. Поэтому я думаю, что он попытается показати, що он что, что к ньому ні не стоїть ходіть, що дісно що діон дистанціюється та олігархав. Mm -hmm. да. Зараз так. ми чекаємо. От кажуть мені редактори, що з хвилина на хвилину має бути скайповим Святослав Олійник. І ще одне запитання з приводу виборів, тому що от зараз знову почали говорити, що на носі вибори і Коломойський все ж таки буде готуватися саме до них, тобто він буде займатися і цим зараз. Угу. Я думаю, что, безусловно, он будет этим заниматься. Как минимум, вот за... Две недели назад, да, в парламенте была создана депутатская группа Возрождения, угу. да, ее создал Виталий Хамутиник. Угу. Ну, по сути, это просто переименовали группу, которая называлась Экономическое развитие. Я просто понимаю, что с экономическим развитием название, да, просто на выборы не угу. очень как-то идти. Возрождение лучше звучит. Игорь Валерьевич всегда, в принципе, говорил о том, что он хорошо знаком с Хамутыником. да, угу. возможно, он будет, скажем, как минимум медийно помогать ему. Да, возможно, мы не знаем этого. Вот. Но факт в том, что этот проект явно нацелен на электоральное поле оппозиционного блока. Да, потому что похожая риторика, и у Хамутыник уже сказал, мы в оппозиции. До этого у нас была одна оппозиционная mm -hmm. фракция в парламенте, оппозиционный блок, собственно. Mm -hmm. вот, поэтому, но Игорь Валерьевич, он же э, часто любит раскладывать яйца в разные корзины. Да? Mm -hmm. Он же уже в интервью 1 плюс 1, да, он же сказал, что я симпатизирую э, самопомощи Садового. Да, то есть, и сейчас уже вот ходят слухи о том, что якобы Садовой будет баллотироваться на Киева. Так ходят. Кишки. Да, как mm -hmm. бы, и возможно он и здесь будет, да, и вот mm -hmm. и как бы и. И на электорате Восточной Украины, и на электорате Западной и Центральной Украины. У него будет, возможно, если ему будет интересно, если он не потеряет интерес к политике дальше, да, uh -huh. то он может сосредоточиться действительно на вот нескольких сразу проектах, вести их, да, скажем так. Но не, не он лично, вся его команда. То я так розумію, що він захоче увійти якимось ну або блоком конкретно або партію конкретно наступне парламент. Тому що у цьому парламенті ну він, як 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 ти говорив, та порозкидував так угу. яйця у кошики. У БПП було декілька ну, депутатів, тут... які були від Коломойського, так само вони були позафракційними. Чи буде зараз до речі, створювати? А до речі, оці ці чотири депутати, які вийшли їх четверо, так вийшли Ні, БВП вийшло менше. Вийшов Купрі... Денисенко і як його, Купріот. по моему он по моему насколько я знал он вроде отозвал потом mm -hmm. свое заявление но точно вышло два пока что чего доствориваете себя якась в парламенте Ну, об этом давно говорят В свое время борис филатов говорил что он не против не прочь создать объединение депутатской укроп но потом не вышло, у них не знаю почему, но оно не было создано. Э, понятно, что, ну просто, понимаете, какая сложность. Э, для того, чтобы создать депутатское объединение, там должны быть люди, в принципе, более-менее близкие по взглядам, да. Mm -hmm. э, но близких по взглядам э, людей, вот из команды, блин, скажем, не из команды, а близких, да, к окружению Коломойского, их не так уж и много там. А они ж не можуть войти в фракцію возрождення хамутинніка. Ну как Дмитрій Яраш ведь во фракцію хамутинніка? Ні, далі вийде саме цікава позиція. От е, я так розумію, що це такі от останні важкі козир та в рукаві. І от ми так довго думали серед колег, коли з'явиться Дмитро Анатолійович власне народу, і чи буде таке, що він буде говорити? Чи він буде до останнього мовчати? І все ж таки зрозуміло, що він буде мовчати до останнього до краю останнього. Опять же, все будет зависеть от ситуации на фронте. Мы же видим, что Дмитрий Ярош только выздоровел после ранения. Да? Mm -hmm. Если опять, не дай бог, у нас будет Дебальцево или аэропорт Донецкий, то я думаю, что Дмитрий Ярош будет там. Ані в вся, парламенті, але вся ця ситуація із тим, що із сектор М, зокрема, вчорашня новина, uh -huh. що будуть звідти е, просити вийти незареєстровані. Ну ви ж бачили, сьогодні було заявлення правого сектора, що він готов війти віддільним е, підрозділенням в состав вооружених сил України. Тобто їх да? такі тобто дотиснули. Дотиснули. Я не знаю, дотыснули, дотыснули, но, шли наверное, переговоры. шли какие-то переговоры. Мы видим, что это, в принципе, общая тенденция. Потому что, когда говорят о том, что, например, у Коломойского есть там 2000 человек, ну вот дне днепр один, он же подчиняется официально уже, он входит в структуру МБС, уже, да, понимаете? Mm. Поэтому нельзя говорить, что это его батальон. Ну mm -hmm. как? Вот, ну вот, вот. Представьте себе ребята, которые воевали на фронте, а тут им говорят: вот у нас там нам помогала эта команда, пошлите туда на Киев. Ну, я думаю, что очень многие подумают. Поэтому, ну, мне кажется, это спекуляция. Mm -hmm. Вот про то, что вот он поведет куда-то батальоны. Ну, ну это, это. Тата спекуляційна, не ну, а яка може позиція Ярушу, тому що ну в нього в дуці так дук має величезну кількість людей, і всі на нього орієнтуються, знають, що таке для них Ярош. Ми бачили вчора фотографії колеги Кристіни Бірдінських, mm -hmm. яка була там в кабінеті да, да, і, да, да, і да. прийшов в цей час метро них, Тобто ну, це mm -hmm. відкрито зрозуміло, що він підтримує цю команду. Да. Він при цьому нічого не коментує. Що він може прокоментувати і як буде залежати ну, від його настроїв ситуація? А мне вот очень сложно судить, потому что я никогда с Дмитрием Ярошем, например, лично не общался. Я не знаю, какие у него взгляды на политику, что он, как он видит uh -huh. себя, как какие задачи он видит перед собой как народный депутат, или как лидер партии э, правый сектор. Он больше сейчас, по-моему, как комбат, да, uh -huh. чем как политик. А Дорвич может стать из, скажем, там Ну, он уже стал лидером партии Правой Силы. На наступные выборы. Почему нет? Но тут мне кажется, что тут нужно говорить даже не о следующих парламентских выборах, нужно говорить о ближайших местных выборах. Потому что их очень недооценивают, а на самом деле это будет очень большое влияние иметь. Почему? Потому что это власть на местах. Да, у нас очень много говорят о том, что нужно децентрализация и так далее, и так далее. Одно дело депутат, который сидит в парламенте, а другое дело, как, например, глава облсовета и подконтрольный облсовет полностью. Да? Поэтому тут очень будет важно. Я думаю, что возможно, действительно, вполне вероятно, я думаю, что, например, Дмитрий Ярош да, будет лидером, например, лицом, скажем так, да, какого-то проекта, например, Сугубо в Днепропетровской mm -hmm. области, да, где он раскручен, или еще в какой-то, ну, то есть. Ну от мені пишуть знову ж таки редактори, що Святослав Олійнико в цей час, який мав от зараз включитися, зайшов до кабінету новопризначеного виконувача обов'язків голови Дніпровської облдержадміністрації. Ну що він звідти вийде, ми хотіли з ним поговорити, але я думаю, що в нас просто ми не встигнемо принаймні в цій студії, оскільки в 19.30 заплановані наступні гості. Але о 21-й у нас буде Єгор Соболєв, Я думаю, що після цієї студії, можливо, 21.30 Святослав Олійник обов'язково вже звільниться від цієї зустрічі і, до речі, зможе нам. Я сподіваюся розповісти про неї і поговоримо з ним більш детально про, про це все. І ще одне запитання, яке я потім адресую так само Святославу Олійнику от зараз згадала з приводу: от як на твою думку, чому? Така була потужна сила Олександра Вілкула. Чому їм не вдалося перемолоти от, цей клан Вілкулів на Дніпропетровщині? Чи вони домовилися, чи все ж таки не змогли переламати, тому що там насправді величезна в нього підтримка? А, ви знаєте, я теж об этом думав. Якщо проаналізувати історію парламентських виборів, парламентської кампанії, то моє особисте мнение, да Пітер Олексійович Порошенко. Он, Когда формировал список БПП, да, и когда выставляли кандидатов, да, в мажоритарные округах БПП, и также сама договаривались с самовыдвиженцами, которые потом входили, да, в эту фракцию, он сделал ставку на такую, он, он использовал, скажем так, такую стратегию поддержки региональных элит, которые имеют вес. Клан Вилкулов имеет вес в Кривом Рогу. Да? Отец Вилкул старший, mm -hmm. он мэром. Да? Очень долгое время если был Кривого Рога, если я не ошибаюсь. И сейчас он мэр mm -hmm. Кривого Рога. Так. А, плюс не секрет, конечно, что Вилкул это человек Ахметова. Он долгое mm -hmm. время работал на предприятиях Ахметова, это ясно. Да? Как бы, и в, когда он был в правительстве, он много лоббировал да, интересы Ахметова. Поэтому мне кажется, что Порошенко было очень выгодно, чтобы над ним петровщине она не была монопольной да, чтобы mm -hmm. это не было условно говоря вотчиной привата mm -hmm. чтобы там были какие-то склоки да тогда проще если в регионе кто-то с кем-то дерется вот мы даже посмо посмотрим вспомним вот эту историю когда э, тот же геннадий корбан э, святослав алин борис филатов вся команда э, Коломойского, она очень была недовольна ситуацией с выборами в мажоритарных округах, и они обвиняли что? Они обвиняли ЦИК в подтасовке голосов в пользу Вилкула. Ну, да, будет, да, и это, это в принципе, это же было, ну, это же удобно вышли, для президента, да. для центральной власти, когда в регионе ругаются mm -hmm. две группы между собой. А еще есть Пинчук, например, mm -hmm. а есть еще региональные такие ну, весомые игроки, например, там Загид Краснов, да, он как бы старый красный директор, но у него есть тоже свое влияние. Поэтому я думаю, что поэтому именно и не добили. Да, и, и не пытались особо добивать, чтобы, был, чтобы были противовесы. Потому, что тогда Я думаю, он дальше будет точно так же Удобно. продолжать на местных выборах абсолютно. То есть БПП будет договариваться и с приватом, и с вилкулами, и еще с, там есть ряд вообще отдельных районов, где есть местные, да, там латифундисты, условно угу. говоря. То есть со всеми договариваться и пытаться вот сделать вот сделать такое же БПП, только в облсовете. Розумела, дякую, Я дуже, что смог прийти до нас.